ss/www.youtube.com/watch v=fcw1 sinu. Транскрипт. Прежде чем мы начнем сегодняшнюю историю, позвольте попросить вас о небольшой поддержке. Если вы впервые оказались на нашем канале, подпишитесь и поставьте лайк. Ваше участие помогает нам продолжать создавать истории, которые не просто рассказываются, а проживаются вместе с героями. Истории, которые остаются в памяти надолго после того, как экран погаснет. Сегодняшняя история именно такая. Это история о времени, которая меняет людей, о решениях, принятых много лет назад, о дверях, которые кажутся навсегда закрытыми, и о неожиданных моментах, когда судьба вновь заставляет их распахнуться. Жизнь редко спрашивает разрешения, прежде чем изменить все вокруг. Иногда она приходит тихо, почти незаметно. Иногда она стучится в дверь поздней ночью и переворачивает весь привычный мир. Именно так началась эта история. Ночь была спокойной и тихой. Улица спала под мягким светом фонарей, которые отбрасывали золотистые блики на асфальт и аккуратно подстриженные газоны. Легкий ветер шелестел листьями высоких деревьев, создавая едва слышную мелодию позднего вечера. Большинство домов уже давно погрузились во тьму. Люди отдыхали после долгого дня. Окна были закрыты, телевизоры выключены, и весь район жил размеренным ночным ритмом. Но в одном небольшом доме на краю улицы еще горел свет. Эмили Картер стояла в своей гостиной. Небольшая лампа возле дивана наполняла комнату теплым сиянием, создавая уютную атмосферу, которая сопровождала ее уже много лет. Она медленно потянулась, чувствуя привычную усталость. День был обычным, таким же, как десятки предыдущих. Время сильно изменило ее жизнь. Когда-то этот дом был наполнен шумом, смехом и бесконечным движением. По коридорам бегали дети, двери постоянно открывались и закрывались, наверху играла музыка, а лестница скрипела от быстрых шагов. Тогда дом был живым и громким. Теперь он оставался живым по-другому. Не пустым, но тихим. Эта тишина была соткана из воспоминаний, привычек и принятия. Эмили давно научилась жить с ней. Она выключила лампу, и комната постепенно погрузилась в темноту. Еще один день подошел к концу. Она уже собиралась направиться в спальню, когда внезапно услышала стук в дверь. Звук прорезал ночную тишину так неожиданно, что она замерла на месте. Сердце пропустило удар. Несколько секунд она стояла неподвижно, пытаясь понять, не показалось ли ей. Но затем стук повторился. Кто-то действительно стоял за дверью. Это было странно. В ее жизни давно никто не приходил без предупреждения, тем более поздним вечером. Район был спокойным и предсказуемым. Люди предпочитали звонить или писать сообщения. Неожиданные визиты стали редкостью. Эмили прислушалась. Возможно, это был ветер, возможно, какая-то случайность, но стук раздался снова. На этот раз еще отчетливее. Внутри нее поднялось странное чувство. Сначала она приняла его за тревогу, но быстро поняла, что ошиблась. Это была надежда. Неожиданная, почти болезненная надежда, которая появилась без приглашения. Эмили посмотрела на свое отражение в зеркале коридора. Выцветшая синяя пижама, собранные волосы, усталый взгляд. На мгновение ей захотелось сделать вид, что она ничего не слышала, просто вернуться в спальню и позволить ночи снова стать тихой. Но что-то внутри не позволило ей этого сделать. Медленно она пошла к двери. Каждый шаг отзывался в памяти воспоминаниями. Перед глазами всплывали картины прошлого. Маленький мальчик бежит по этому коридору к входной двери. Радостный смех, семейные праздники, голоса друзей. Все это казалось таким близким, словно дом сам не хотел забывать прошлое. Подойдя к двери, Эмили положила руку на ручку и на секунду закрыла глаза. Затем открыла дверь. На крыльце стоял молодой мужчина с дорожной сумкой на плече. Свет фонаря освещал его лицо ровно настолько, чтобы она сразу узнала его. Ее дыхание перехватило. Перед ней стоял Дэниел, ее сын. На несколько секунд мир словно остановился. Они просто смотрели друг на друга. Между ними лежали годы расстояния, молчания и невысказанных чувств. Дэниел выглядел старше. У его глаз появились тонкие морщины. Взгляд стал серьезнее. На лице читалась усталость человека, который многое пережил. Но для Эмили все это не имело значения. Она видела только своего сына. Она шагнула вперед и крепко обняла его. Настолько крепко,
словно боялась, что он снова исчезнет, если отпустит слишком рано. Дэниел ответил на объятие так же крепко. Напряжение в его плечах постепенно исчезало. Он закрыл глаза и глубоко вдохнул знакомый запах дома. Лишь тогда он понял, насколько сильно скучал по этому месту. «Я не хотел появляться вот так», — тихо сказал он спустя несколько секунд. Его голос звучал устало. Эмили отстранилась ровно настолько, чтобы посмотреть ему в лицо. «Я просто рада, что ты здесь», — ответила она. И это была чистая,